Я перестал катать людей, вас, подписчики, друзей, на гольфе по Гонконгу. И перестал кататься на нем сам. Чуть позже в этом видео вы узнаете почему. Но мой мотоцикл до сих пор не продан. Он находится в неидеальном состоянии, и продать его я не могу. История очень долгая и гадкая. Примерно 1,5 года назад мотоцикл затопило, мне пришлось поменять двигатель. И вот несколько месяцев назад начала глючить электроника. Последнее, что сказал мой механик, нужно поменять дисплей, компьютер, и выкатил целый список запчастей и работ, которые нужно сделать. Бюджет этого мероприятия зашкаливает вменяемые пределы, и я это делать не готов. На мотоцикле я ездить продолжаю, редко, но продолжаю. И те безумные экстремалы, которые приезжают в Гонконг и готовы ездить на моем мотоцикле, welcome, обращайтесь, обсудим этот вопрос. А пока встречайте... Как тебе мотоцикл? Отличный мотоцикл. Слушай, ну вот то, что не работает дисплей, тебя напрягает как-то? Ну, лучше, когда работает электроника, да, но пока еще не напрягало. Ты по Гонконгу ездишь уже сколько дней? 4, наверное. 4 дня? 4. Окей, как тебе движение? Нормально, ну, спокойно, особо не погоняешь. Особо не погоняешь. Значит, Ducati Panigale, 295 км в час. Это твое предыдущее достижение по скорости, правильно Ну, понимаю? здесь радары просто стоят. Почти везде. Окей. Что тебе больше всего не понравилось в Гонконге? Вот транспорт, движение? Ну, движение спокойное, и дороги местами не очень хорошие. Ну, то есть просто нужно ездить там до сотки, больше нельзя. И ограничения. Что скажешь интересного, забавного про свою мотожизнь в Гонконге? Ну, я еще не падал, все хорошо. Пока езжу. Ты мне уже рассказал про штраф, который будет из туннеля. Ну, кстати, да, наверное. Я надеюсь, что вот там возле аэропорта не было радаров, где я быстро ехал. Откуда у тебя шлем? Я тебе давал другой шлем, закрытый. Я его купил. Окей, не хочешь говорить правду? Ладно, не надо. Смотри. Все подумают, что я его украл. Мне его подарили. Кто тебе подарил шлем? Друг. Друг? Да. Правда? То есть твой друг увидит это видео и скажет тебе: как ты посмел сказать, что я тебе этот шлем Нет, все нормально. подарил? А может и не подарил, но я не знаю. Ну, я скажу, что если хочешь вместе кататься, то нужен второй шлем. Понял. Поэтому поехали, купили шлем. Понял. В Гонконге ты пробудешь еще какое-то время, и за это время мы с тобой сделаем трюк. Давай. Я сегодня смотрел в Инстаграме трюки. Один из них был, как чувак вылазит из окна на мосту. Машина едет по мосту, чувак вылазит из окна, становится на крышу и вот так стоит. Я думаю, что мы придумаем что-нибудь поинтереснее. Давай. Ребят, напишите в комментариях ваш вариант трюка. Вот этот человек сможет сделать все, что угодно, ибо у него титановые яйца, сделанные в космосе. Он не боится ничего, правда? Правильно я говорю? Ну, да, наверное. Напишите, что вы хотите, чтобы мы сделали. Скорее всего, вашу фантазию мы не сможем осуществить, но... Придумайте трюк, да, пишите, может быть, мы его воплотим. Все, погнали дальше.
SLK 350. Это тоже хороший вариант. Я думаю, что это атмосферник 6-цилиндровый 3.5. Для этой машины нормальная тяга. В Гонконге всегда можно найти что-нибудь необычное в простых местах. Если не ошибаюсь, то это Сильвия. Про эту машину я кое-что слышал. У нее был карбоновый капот. Этот капот открылся в движении и разлетелся, при этом повредив крышу. Но эта машина была другого цвета. Либо ее перекрасили, либо это что-то другое. Не знаю, приедет хозяин, узнаем. Я сижу в настоящей легенде. Это самая знаменитая, самая узнаваемая машина в Гонконге. Она стоит в этом гараже уже 3 года. До этого она год провела в полиции. Хозяин этого автомобиля был осужден и побывал в местах не столь отдаленных за уличные гонки и за то, что он 3 раза прорвал полицейское оцепление. Вот на этом автомобиле водитель проехал сквозь полицейский заслон и задел тогдашнего главу полиции Гонконга и скрылся. Его не поймали, но вычислили, хитро нашли и наказали. Хозяин этой тачки настоятельно рекомендует заменить Гольфа на Skyline 33, на Сильвию, на SLK 350. Хозяин этой тачки, к сожалению, отказался давать интервью и вообще показываться в камере. Надеюсь, что ваши комментарии и лайки его переубедят, и я смогу убедить его в обратном, и он расскажет историю его погонь лично.